В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко встретится с президентом России Владимиром Путиным в Милане через шесть дней. Об этом глава украинского государства сообщил во время рабочей поездки в Харьковскую область. Также во встрече примут участие канцлер Германии, премьер-министр Великобритании, Италии и лидеры Европейского Союза. Президент Украины прогнозирует сложный переговорный процесс. Он добавил, что вопрос энергетической безопасности будет обсуждаться с Путиным наряду с мирным планом и проверкой выполнения минских договоренностей. Мы очень близки сейчас до того, чтобы мы очень близки сейчас к тому, чтобы урегулировать вопрос газового спора с Российской Федерацией. Я думаю и я надеюсь, что значительный прогресс будет продемонстрирован 17 октября, в следующую пятницу, в Милане, где среди других вопросов, среди вопросов мирного плана, режима прекращения огня, проверки выполнения договоренностей, достигнутых во время подписания Минского протокола и Минского меморандума, одной из основных тем будет вопрос... Энергетической безопасности. Одной из основных тем будет питание энергетической безопасности. Вместе с тем президент заявил о том, что заказы оборонных предприятий будут увеличены. Петр Порошенко посетил заводы имени Малышева, которые производят современную бронетанковую технику. В своем выступлении перед работниками глава государства поблагодарил трудовой коллектив за вклад в укрепление обороноспособности страны и особо за решение коллектива перейти на трехсменный рабочий график, что позволило увеличить объемы производства. Я думаю, что в листопаде месяце выпущено впервые Я думаю, что в ноябре будет выпущена первая, самая большая партия танков и БТРов которые необходимы украинской армии. Отдельно хочу подчеркнуть, что они являются самыми современными образцами военной техники, оснащенные тепловизорами, современными системами связи, современными системами защиты которые на сегодняшний день способны противостоять любой угрозе во время нашей Отечественной войны 2014 года. За независимость, суверенитет, за территориальную целостность нашего государства. Более 500 человек остаются у террористов в заложниках, сообщил президент Украины. Согласно условиям Минских договоренностей гарантируется обмен всех заложников между Украиной и сепаратистами. 8 сентября Петр Порошенко заявил, что после перемирия удалось освободить 1200 украинских пленных и заложников. Украинская армия переживает процесс восстановления. Доказательство этому события на передовой и в тылу, заявил вице-премьер-министр Владимир Гройсман в эфире одного из телеканалов. За месяц действия режима тишины удалось построить линию столкновения, защитное сооружение, начать серьезный процесс восстановления войска и военной техники, отметил вице-премьер. Также предпринят ряд шагов для повышения боеспособности украинской армии. Украина имеет широкую международную поддержку в укомплектовании и подготовке военных. Минобороны расширит сотрудничество с общественными организациями. Сегодня соответствующий меморандум подписал заместитель министра обороны Петр Мехед и руководитель общественной организации содействия вооруженным силам Украины Николай Голев. В соответствии с договоренностями общественные организации смогут официально проводить военную подготовку бойцов для вооруженных сил, а также формировать отряды территориальной обороны. Именно по итогам сегодняшней конференции мы набросаем план совместной работы, чтобы не распылять усилия общественных организаций, а каждая общественная организация выполняла свою задачу в этой системе. Воспитанники, а также взрослые бойцы, которые готовятся каждый день. И сегодня в это время тоже готовятся десятки людей в наших центрах подготовки. Силы АТО готовы отвести тяжелую технику от линии конфликта на Донбассе, согласно минским договоренностям, но только после аналогичных действий боевиков. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. Уже подготовлены площадки и маршруты отвода. В СНБУ выразили надежду, что боевики выполнят условия минского соглашения. Напомню, ранее так называемый премьер самопровозглашенной ДНР заявил, что с субботы в регионе должен установиться режим тишины, а через пять дней они начнут отводить технику. В зоне АТО во время вооруженного столкновения с боевиками погиб один пограничник, сообщили в СНБО. 10 октября в районе Докучаевска Донецкой области террористы и стрелкового оружия обстреляли колонну Госпогранслужбы. Пограничники открыли ответный огонь, боевики бежали. В отдельных пунктах зоны АТО террористы продолжают провокации. В Донецке боевики прибегли к очередной неудачной попытке штурма аэропорта. Наши военные нападения отбили и нанесли террористам существенные потери. Также боевиками были обстреляны из установок град и минометов позиции украинских военных в районе поселка Пески и северно-восточной окраины города Дебальцево. Кроме того, в районе Авдеевки террористы неудачно пытались атаковать взводный опорный пункт сил АТО. Нападение было успешным. И в результате обстрелов террористами на Луганщине есть раненые и один мирный житель погиб, сообщает в Луганской обл. администрации. За прошедшие сутки террористы продолжали регулярно обстреливать контролируемую вооруженными силами Украины территорию области. В частности, под постоянным огнем находится город Счастье. Неспокойно и в Донецке. В городе слышны залпы, артиллерии и взрывы, сообщают в городской администрации. Накануне в Донецке в результате артобстрелов погибли три мирных жителя и еще четверо получили ранения, сообщают в горсовете. В ночь на 11 октября не прекращались обстрелы Куйбышевского района. Повреждены частные дома. Из-за аварии на коммунальном предприятии «Вода Донбасса» возникли перебои с водоснабжением в четырех районах. Украинские военные, защищающие Донецкий аэропорт, записали видео в ответ на дезинформацию террористов в сюжетах российских телеканалов. Наши герои предлагают боевикам покинуть Украину. В противном случае им придется возвращаться на родину, в Российскую Федерацию, грузом 200. Парни, вот обращаюсь к вам. Сколько вы еще будете ложить здесь своих людей? Сколько? Человек 500 положили уже здесь. Не надо так делать, не надо рассказывать, что мы тут будете цеплять флаги и все остальное. Мы тут будем держать, держать и держать, и потом еще будем дальше проходить. Ну а тем временем в Донецке боевики продают российскую гуманитарную помощь местному населению через магазины, сообщают в СНБО. Помощь из гуманитарного конвоя федерации, который зашел в Украину в конце сентября, населению не выдавалась, а находится на составах под охраной боевиков. Для дальнейшей продажи террористы передали часть гуманитарного груза в магазины Донецка. На этом фоне растет недовольство местных жителей, которые из-за действий террористов лишены средств к существованию, подчеркивает в СНБО. Парламентские выборы в Донецкой области состоятся на территориях подконтрольных украинским властям. Об этом сообщил новоназначенный председатель Донецкой облгосадминистрации Александр Кихтенко. По его словам, выборы проведут там, где это возможно. Донецк для этого завоевывать не будут, отметил Кихтенко. А также добавил, что намерен наладить тесное и эффективное сотрудничество между военными, местными органами власти и гражданским населением, что в итоге даст положительный результат. Среди основных своих задач руководитель области видит обеспечение социальной защиты людей, создания новых рабочих мест и борьбу с коррупцией. Вопрос дальнейшей координации действий относительно использования дистанционных управляемых летательных аппаратов в определенных районах обсудили украинские специалисты противовоздушной обороны и представители ОБСЕ в Мариуполе. Об этом сообщил руководитель группы офицеров-наблюдателей Общего центра по контролю и координации вопросов прекращения огня и линии разграничения сторон полковник Вооруженных сил Украины Александр Тюленев. Он отметил, что по итогам встречи стороны определились с конкретными направлениями и алгоритмом сотрудничества специалистов ОБСЕ и военнослужащих ВСУ и Национальной гвардии Украины. За несколько месяцев государственный бюджет не получил из Луганской и Донецкой областей 3 миллиарда 700 миллионов гривен налогов. Тем не менее, правительство Украины выплачивает пенсии и заработную плату, как бы это в сегодняшних условиях не было трудно. Об этом заявил премьер-министр Арсений Ценюк во время рабочей поездки в Николаев и 141 миллион гривен. Такова сумма первой части средств, которые выделило правительство на приобретение жилья для семей погибших украинских военнослужащих. Об этом во время рабочего визита в Николаев заявил премьер-министр Арсений Ценюк. Напомню, 16 сентября Кабмин выделил Министерство обороны 257 миллионов 600 тысяч гривен на выплаты семьям погибших военнослужащих. Все украинские болельщики, задержанные в Беларуси, уже в Украине, сообщают в Отечественном министерстве иностранных дел. Напомню, 15, 15 украинцев были задержаны после футбольного матча 9 октября. Во время игры вместе с белорусскими болельщиками они пели известную песню о Путине и выкрикивали «Слава Украине!» и «Слава Беларуси!». Троих украинцев отпустили после вмешательства президента Украины. Восьмерых суд белорусского города Борисов за нецензурную брань оставил под стражей на несколько дней. И еще троим были присуждены штрафы. Сейчас все украинские болельщики уже вернулись на родину, сообщил спикер МИД Украины Евгений Перебенис. Следственный комитет России отказался приобщить к делу доказательства невиновности Надежды Савченко, заявил адвокат украинской летчицы Марк Фейгин. Речь идет об опросе бойца батальона «Айдар» Тараса Синеговского. Обвинение опирается на его показания, в которых он утверждает, что Надежда Савченко корректировала огонь 17 июня, в день гибели российских журналистов. При этом в следкоме заявили, что Синеговский погиб. Защита Савченко разыскала бойца. Он подтвердил, что показания давал под давлением в плену. В Следственном комитете посчитали, что эти показания не имеют юридической силы, сообщил второй адвокат Савченко Сергей Полозов. Он возмутился, цитируя: похищение людей, фабрикация дел, фальсификация доказательств имеют юридическую силу, а сбор доказательств невиновности не имеет. Конец цитаты. Кроме того, адвокаты Лючицы сообщают о том, что заседание по ее делу 13 октября будет закрыто. Купи кота, помоги Ато. В рамках одноименной благотворительной акции в Украинском доме открылась международная выставка породистых кошек. Здесь посетителям предлагают приобрести котенка, а вырученные средства участники выставки перечислят в фонд помощи украинской армии. Вот такой Мейн-Кун. Это девочка. Ей 4 месяца. Она стоит приблизительно 1000 долларов. Это бронежилет, это две кевларовые каски. То есть это очень существенная помощь. Давайте не забывать о том, что будущее нашей страны зависит от каждого из нас. Спасибо, что вы с нами. До встречи.